Друзья, действительно так. Когда свистит фляга у человека, то это печальное зрелище. Особенно если фляга начинает свистеть на фоне себя любимого, когда ты хочешь пропиарить, хайпануть на чем-то. Есть такой персонаж Стас Борецкий. Вы его знаете, видели наверняка. Я не буду вдаваться в подробности, кто он, откуда. Кто хочет, может, опять же, набрать в поисковике и все про этого человека прочитать. Я хочу просто сказать, что он хочет сделать. Недавно была реплика про чемпионат, который прошел в Новосибирске по скоростному копанию могил. Вы видели эти кадры, действительно был резонанс очень большой. Ну вот Борецкий решил эту тему развить, хайпануть. Он быстренько просек, что такая вот слава легкая может здесь ему сопутствовать, и он опять попадет в топ новостей. В принципе, не ошибся, но я не знаю, зачем такая сомнительная слава людям, зачем прослыть в памяти людской каким-то клоуном, по-другому не скажешь. Итак, в Новосибирске, там же, да, могут вскоре после чемпионата по скоростному выкапыванию могил провести забег с гробами. Как пишет СИБ-ФМ, организатором такого конкурса как раз и собирается выступить Стас Борецкий, председатель или глава Союза профессиональных ритуальных агентств. По его мнению, подобное мероприятие будет способствовать поднятию престижа профессии и охарактеризует ритуальный бизнес как чистый и светлый. Возможно, не буду с этим спорить. Просто когда это проводят в странах, скажем так, где все в порядке с социальной инфраструктурой, где все в порядке с доходами граждан, где отсутствует бедность или она находится на минимальном уровне, ну, грубо говоря, где все хорошо. Вот когда там проводят такие мероприятия, а там тоже хватает чудачеств, но там это выглядит действительно как чудачество людей, у которых все есть, и они пытаются как-то убить время, как-то борются со скукой или что-то в этом роде. Но когда такие мероприятия проводятся в стране, у которой полным-полно проблем, лично я воспринимаю это как пир во время чумы. Понимаете? О каком поднятии престижа говорит Борецкий, предлагаю устроить забег с гробами. Понятно, что хайпует человек. Ну, по-другому никак. Поэтому я и говорю, пир во время чумы. Куда катимся, честное слово? Куда? Что дальше? Что дальше? Чемпионат по скоростному сжиганию в крематории тел? Так следует понимать логику развития событий.